31 января 2015 года на территории Дзержинского района было совершено два преступления по статье 106, часть 2 Уголовного кодекса Украины, а именно ограбление, грабеж. Грабеж был совершен в отношении женщин с применением физического насилия. Проведенными мерами розыска был установлен гражданин, который подозревался в совершении данного преступления. Проведено было опознание по фотографиям, и человек был объявлен в розыск. Значит, скрывался он от органов следствия практически год. Было проведено ряд мероприятий для установления его местонахождения. Сложность его задержания была в том, что он использовал поддельный паспорт 29.03.2016 года. Силами уголовного розыска он был задержан. На данный момент проводятся следственные действия по двум эпизодам, и отрабатывается на причастность к совершению других преступлений. Санкция данной статьи предусматривает лишение свободы на срок от 4 до 6 лет. На данный момент задержанный находится в следственном изоляторе. Хотелось бы обратиться к гражданам города Кривой Рог, которые, может быть, подверглись нападению, а именно приметы нашего подозреваемого рост около 180 сантиметров. Как правило, совершал преступление в темное время суток. Вот по нашим двум эпизодам это было около 3 часов ночи, 4 часов ночи. Под угрозой физического насилия отбирал у девушек, у женщин сумки, другие личные вещи. При этом урожал, мог урожать предметами, похожими на нож. Там. Поэтому если есть граждане, которые ранее не обращались в полицию, просьба обратиться в Дзержинское отделение полиции по данному факту.